Итак, у солярисов часто бывает такая проблема: скрипит педаль сцепления. Но на самом деле скрипит не сама педаль, а скрипит вилка сцепления, которая находится на самой коробке. Сейчас я покажу вам ее. Так, я вот предварительно снял чехол. Вот этот вот. Вот он. То есть скрипит она вот именно в этом месте, где стоит упор у ней. На этом упоре есть шайба. Шайба. Пружина. Она такая, она стопорная пружина, и на ней имеются усики. Скрипит вот именно вот в этом месте, где упирается она, вилка упирается в саму коробку. Так, и вот попытался смазать я ее, конечно. Для этого взял вот такой вот шприц медицинский. Иглу я немножко отрезал, залил туда литолу. И сначала я взглянул, взяв вот такое зеркало. Ну, сами понимаете, спер у жены там дома. То есть вот таким образом мы туда можем заглянуть и увидеть эту пружинку и этот упор. Но на камеру, конечно, этого видно не будет. Так, нет, на камеру это видно не будет. Так, значит, шприц и затем ВДшкой. И что интересно, вот этот скрип педали, он появляется как бы утром, его нету, поездишь немного, он появляется. Потом опять утром его нету, к вечеру он опять появляется. Сейчас я вот смазал уже это. Просто на видео я не смог показать, потому что тут нужен еще второй человек, но я один в гараже. И скрип, кстати, у меня исчез. Ну, не знаю, надолго ли это или ненадолго, но, по крайней мере, на какое-то время точно хватит. Ну, вот такое вот короткое видео.